познайомилась. но это мы не а можем мы мы, можем мы об этом вспоминаем последние полчаса, как мы познакомились, но однозначного мнения нет, не помнит ни Славик, не помню ни я. Я помню про только связано с клиникой Дубновой, вот это я точно помню, что каким-то образом в клинике Дубновой мы познакомились. Да, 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 мы, мы, мы знаем. Не в этом вот плане, да, я даже боюсь уточнять цифры, но это точно. Зато я точно помню, когда у меня была первая презентация клиники Арс. вот это я точно помню, когда пришел Славик, когда он мне открыл ноутбук, и когда он мне показал для чего это надо, что надо фотографировать, надо документировать. И вот первая презентация уже заставила меня задуматься, что это да. И когда во второй раз мы уже увиделись, в, я как сейчас помню, в турецком ресторане «Мангал», и вот там, вместо того, чтобы там ужинать, мы занимались презентацией. Славик мне показывал, что такое и как это классно. И я потом точно помню, что я пришла в клинику Дубновой, и первый, человек, с которым я это обсудила, был Подельчук Денис. Вот это вот, поэтому я и думала, что, наверное, он нас как-то познакомил. Оказалось, что мы же вообще мы дружим да? Правда. Вот. Вечность. Да, ну, да. Я хочу пить красный. Да, да, да. Ну, поэтому как люди, как врачи, то... вот. И... А тут и такое питание, трошки провокативное. Вы погодились на клиникарс по славе, чи просто клиникарс клевый? Клиникарс клевый, конечно. Это даже я вообще не знаю, кто может сегодня не пользоваться клиникарс. Только те, кто вообще не понимает, как это классно. Вот реально это облегчает жизнь, это экономит время как врачу, как владельцу. Но ну, это вообще экономит время абсолютно во всем. Ты тогда, когда тебе удобно, можешь подумать о пациенте, там составить план лечения. Ты не всегда это можешь сделать вообще в клинике, потому что пациент за пациентом, ты куда-то спешишь, у тебя какие-то личные дела. А так ты можешь в тишине, в спокойствии все это сделать. Ну и вообще, а второй момент, в сегодняшнем современном мире, вообще, я 25 лет работаю в стоматологии, и она меняется, сама стоматология, она шагнула на семимильными шагами настолько вперед, ушла сегодня и в цифру, и если я врач продонтолог в пародонтологии это регенеративные методики, то есть каждая отрасль стоматологии, она безумно развивается, да, но изменилась не только стоматология, а изменилась вообще, пациенты изменились. Они не те, что даже 10 лет назад были, а я уже не говорю про 20 лет назад, когда я только начинала да, вот, работать, отношение пациентов к врачам было немножко другим. Сейчас пациенты, ну, я думаю, что мы сами им позволили это сделать. Многие ведут себя так, вот если они платят и делают дорогие работы, то вот все должны под них подстраиваться. То есть абсолютно и так часто бывает, не всегда, слава богу, но часто так бывает. И вот бывают какие-то ситуации, когда пациенты, даже подписав все документы, да, и согласны с планом лечения, они забывают то, что было до. И когда ты выходишь к какому-то финалу, возникает, там, допустим, ситуация, что пациент начинает тебе говорить, а вот он там не согласен или это как-то не так, или вот, например, пытается сказать, что врач не сделал то, что он хотел и так далее, ты ему открываешь клиникарс и напоминаешь. Вот все вопросы сразу снимаются. В моей практике было несколько случаев, да, когда, допустим, возникала какая-то такая ну, конфликтная ситуация с пациентом, и когда а пациенты многие же не понимают, что мы ведем клиникарс. Да, что у нас есть. Все фотографии, все абсолютно собрано. Оружие. Да, и я сама, вы знаете, я и вот тот момент торжества, когда человек, знаешь, левой ногой открывает дверь и пытается что-то тебе рассказать, сказать, что ты не прав, да, а я ему с большим торжеством открываю кран и показываю. И вот это нет, так вы понимаете, это момент истины. И я вслух даже произношу: "Боже, ну вот как можно жить без клиникард? А, Во-первых, я не всегда даже помню" любой врач не всегда помнит вот у тебя был на приеме человек на консультацию но у тебя был три месяца назад при таком потоке пациентов ты просто забываешь не потому что у тебя альцгеймер или там еще что-то но ты ты забываешь да потому что мозг не может не в состоянии все помнить хотя профессионально в принципе вот и ты всегда открываешь клиникарцы ты видишь комментарии и вот автоматически ты вспоминаешь о чем был диалог, ты видишь фотографии, ты видишь предыдущие комментарии, ты даже спустя полгода, три месяца можешь включиться в работу и как бы все. Поэтому я не знаю никакой другой программы, которая бы мне как бы настолько облегчала жизнь. Поэтому мне делает эту мою работу, современную работу, еще более комфортной, чем вот она могла бы быть. Поэтому да. Клиникард БРЖ здоровья на только пациентов или лекарей. А время сколько экономит? Сто процентов, да. Это правда. <связать> да. Я помню тот момент, когда я с, в клинике Дубновых. Угу. Ты вернулся до Саши. Да. Ну, мы за, за кожен, цей, переживал, мед. сподобается или не сподобается, да, да. Тамаре Борисе не да, да, я сразу это оценила вообще. Я тогда еще не была владелицей клиники, я была только практикующим доктором и, в принципе, рассматривала клиникарс с позиции практикующего доктора. Когда мы уже вот, три года назад открыли клинику Люмьер, Вот тоді мені вже нужно було в мне не хотелось. Я очень плохо з математикою, даже не вмію простые дроби решать. Для мене математика это... Дроби? что-то? Ну, видишь, і слава богу, не я богу. така. Анекдот згадав бизнесмена там якогось нового русского питає. Каже, слухай, а як ти заробляєш? Каже, там от ми то Той товар купуємо там по по 100, а продає продаємо по 200. Каже, ну так приблизно на 2% і живем. Не, а еще что я, мне особенно нравилась клиникарс. Ну, во-первых, потому что я Славиком на ты. И Саша я на ты тоже, да, я. Саша, да, да, да. Ну, я понимаю, Саша. <реклама> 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 да, я просто рада, что как только вот клиникарс проходила свое становление, да, я вот как врач-пользователь ну, начинала я не пользоваться. Нет, я mm -hmm. могла в любой момент набрать телефон и, снять, и сказать, Славик, а у меня там не получится. Как вот это вот можно? Mm -hmm. Мое мнение, если бы в команде не было врача-стоматолога, клиникарсть бы такая не была, какая она есть. Это может сделать только человек, который глубоко в этом понимает и понимает во всех процессах то, что нужно врачу. И особенно меня радует, что это высококлассный врач понимает, такой как Славик. На самом деле, потому что когда человек перфекционист, он перфекционист во всем, ну, для психотерапевтов это, наверное, диагноз больше, и они говорят, что с такими людьми тоже надо работать, потому что им трудно жить в жизни, в реальной, но окружающим с перфекционистами очень хорошо. Как врач это всегда будет безупречная работа. Я иногда ему звоню и говорю, Славик, ну вот как ты можешь так фотографировать? Вот я так не могу! Я так не могу! Он мне говорит, Тамара Борисовна, вот я же беру те же настройки, ну вроде так же становлюсь, как -то беру тот же фокус, беру тот же ракурс. Вот у него это получается, да, причем с одного кадра. Поэтому если человек талантливый, и я считаю, что нам всем очень повезло, что такой талантливый доктор собрал талантливую команду, сделал программу с глубоким пониманием, зачем это надо прежде всего врачам. Слушайте, мне так нравится вот эта ваша труба. Я себя чувствую, как будто мы тут в Нью-Йорке где-то сидим. Это символ вот этого места, да? Юнит Сити. Вот здесь классно у вас. Очень хорошая атмосфера. Люди тут хорошие. Это правда. Славик, ты такой наивный, прости. Не, в вашем офисе я не против. Но ты же за всех не говори вокруг. Такой наивный, мне вообще никто не нравится, кроме тебя. секунду. Ну. Я жучу. Я же не про офис клиникарс. Я вообще клиник. в целом. Понятно, что подобное притягивает в том числе подобное, окружает себя подобным. Понятно, что вы тут все классные, но мы в этом убедились уже за несколько лет. Поэтому тут, тут сомнений нет. Я вам скажу так. Дело в том, что у нас просто в клинике мы ведем бумажную форму 043У. Мы клиникарс ведем программу для себя, не для пациентов. Знаете, я четко усвоила, ну я же много лет в профессии, да, что карточка пишется не для тебя, а для прокурора. У меня когда-то лечился первый скрип нашего симфонического оркестра. Я ему делала плазмотерапию, но как-то я попросила нашу медсестру взять кровь. Ну как бы, да, и вот он мне звонит на следующий день и говорит, Тамара Борисовна, она, ну, флебит небольшое вот, распаление вены после вот, э, того, как делали забор крови, и он говорит, Тамара Борисовна, вы мне, конечно, извините, я пришел к вам, я вам доверился, а вы мне передали вообще молодой девочке, она мне плохо уколола вену, мне лететь в Японию на гастроли, правая рука должна работать с мочком, говорит, а я не могу руку согнуть, мне больно. Вы знаете, для меня это такой был урок, с тех пор я всегда все делаю сама. Ну вот я с тостона телочастковой хотела да. задать вопрос. Вы сейчас, как классной клиникой, и вот до вас приходят пациенты, до вас, до ваших лекарей, вы набираете да. штат людей, да. и вы частково же так как-то несете за это ответственность? Как вы это воспринимаете? Еще и как? Ну смотрите, у нас есть, допустим, молодые врачи, которые талантливые, безусловно, врачи. В нашей клинике работают те врачи, в которых я сто процентов уверена. Еще раз говорю. Каждый может ошибиться. Это бывает, не ошибается тот, кто ничего не делает. И ты, даже если возникает какая-то проблема, ее всегда можно решить. Всегда. Главное быть в диалоге с пациентом. Но понятное дело, что какой-то этап работы выполняют сотрудники клиники. И пациенты, которые приходят, они же не к конкретному врачу приходят. Хотя бывает такое, что вот ко мне или к Кириллу приходят к конкретному врачу. Но все равно пациенты приходят все-таки в клинику, и у нас ну, командная ответственность перед пациентом. Понятно, что я смотрю все этапы, я вижу, как они выполнены. Я всегда могу с врачом задать вопрос, а почему вот это было так, а вот это было не так. И, конечно, я несу ответственность как в лицо клиники, все-таки как ответственный человек перед пациентом. Бывают ситуации, когда пациенты приходят и хотят лечиться, допустим, только у меня, они пришли ко мне, они хотят, чтобы я планировала каналы, делала эндодонтию, ну, да, эндодонти, да, чтобы делала реставрацию, занималась ортодонтией, вот чтобы я делала все, но так не бывает. И бывает ситуация, когда пациенты возмущаются. Вот у нас недавно был случай, когда пациентка пришла на комплексную реабилитацию, и когда она пошла на консультацию к другому доктору клиники, она потом позвонила и сказала: Доктор слишком молодой, я не буду лечиться. То есть, ну, как это так, я так не ожидала, что я буду у такого молодого доктора. Но я вам скажу честно: что я лично позвонила, вот это я конкретную ситуацию рассказываю: да, я позвонила лично пациентке и сказала: Если у вас нет доверия к клинике, значит, нет доверия ко мне. Если вы пришли в клинику, значит, вы доверяете, прежде всего, мне доверяете клинике, давайте мы не будем начинать лечение в нашей клинике. Если для вас критерием выбора является стаж врача, вы можете выбрать, у нас очень много клиник. Ну, и я вам скажу, что я, в принципе, отказала пациентке в лечении, я не вижу в этом ничего такого, и у нас клиника ориентирована на... Понятно, что у нас клиентоориентированность, она есть. Если наш пациент, который у нас много лет лечится, ему плохо, поверьте, мы клинику можем открыть и в воскресенье. Я могу бросить все, но когда моему пациенту реально плохо, я приду. Я врач прежде всего. Но бывает ситуация, вот как я говорила, что сложные времена сегодня в современной стоматологии, вообще в медицине, когда это считают задолженным, это могут позволять себе звонить в выходные врача, беспокоить, потому ну, что пломба выпала, да, или там, ну, вот какие-то такие вещи. Вот этого я, честно вам скажу, я не понимаю. В нашей клинике уважение к доктору всегда есть. Своим молодым врачам я говорю так, что, ребята, вот если где-то что-то не так, я всегда за вас горой. То есть я буду всегда разговаривать с пациентами, я буду всегда вас защищать, ну, если это надо. Да? Но я никогда не позволю там как-то некорректно относиться к врачу клиники неподобающим образом, только потому, что он молодой или потому, что кто-то считает, если он дорогой, у него план лечения, то он может рассказывать, что должны делать ему в клинике. У нас в клинике так не будет. Либо мы расстанемся, либо мы скажем, что мы друг к другу не подходим. Есть еще много клиник, где э, по-другому выстраиваются отношения, пожалуйста. Но в нашей клинике ну, врач, врач это, конечно, не Бог, и врач не всегда прав. Но уважение, я все-таки всегда хочу видеть и отношения хочу видеть наших пациентов к врачам. Для меня это важно. Послушайте, у нас люди вообще очень интересные. Я вам другую аналогию приведу. У меня сегодня была э, бухгалтер одной из очень больших клиник модных у нас в Киеве. И вот она пришла и говорит, мы есть, вот у нас в клинике, мы занимаемся ее лечением. Ну, мы опустим всю там предысторию, сотни в том. И вот она мне говорит, боже мой, у вас так представлена линейка профилактики и пасты, и щетки. ее, конечно, это удобно. То есть пациент вышел, он тут же купил. Я знаю, что он точно будет полоскать тему полоскателя, которым я ему наз... Это комфортно. Люди сегодня живут в очень высоком темпе. Они экономят время. Более того, все, что я им назначаю, я тут же пишу в клиникарс, назначила то-то. Когда ко мне приходит человек через три месяца, говорю, ну и как вам там вот эта линейка, эта паста, которая, боже, а вы помните? Ну я клиникарс помнит, клиникарс помнит. Вот, но пациентов много. Но, и вот я вернусь к разговору, и она говорит, и она мне говорит, вот у нас, мы столько всего, мол, купили, а у нас оно стоит, не продается. Я говорю, подождите. Я говорю, так вы проблем, и, она, и вот она мне говорит, нашим врачам просто это совершенно не нужно. Но вот от нас выходит пациент, он тут же покупает. А иногда мы дарим. Извините, когда приходит пациент, отставляет чек 100 тысяч, ну уж как-то на 300-400 гривен. Я думаю, приятно подарить человеку и пасту. Я это всегда делаю с удовольствием. И я это рассказываю сегодня этому бухгалтеру. Говорит, у нас в клинике вообще не принято что-либо дарить. Ну, вы понимаете, и я тоже не понимаю, как это не понимают владельцы клиники. Я не понимаю, как не понимают врачи, Важность гигиены. Все сведется на нет, вся работа лучших хирургов, лучших ортопедов. Уже через полгода год, потому что пациенты просто их не научили чистить зубы. Их не научили, их не учат дома, их не учат в садике, в школе, их нигде не учат. Профилактические программы сегодня полностью отсутствуют. А вот где им научиться? То, что человек может позволить себе купить дорогую щетку, ее наличие не говорит о хорошей гигиене. Он просто не знает, как этим пользоваться. Можно я. Я скажу фразу, которого нет. Короче говоря, клиникарс это гениально и замечательно. А камера работает? Да. Он потом вырежет. Это уже забагато. Анечка, да. Что? Ты уже в клинике? Ты одела белую рубашку, ну, вариант тоже. Только на черный фон сядь, чтобы было красиво. Чтобы картинка в кадре. Э -э возьмите так нежно, фон черный, перенесите его вот там, где мы... Ну ты знаешь, возле окна, где мы сидим. Как хочешь. Давай подкрашивайся яркой помадой губы. И звезда. Если сильно нервничаешь, там холодный Мартини стоит. Хорошо, я расскажу стоматологический анекдот. Вообще-то он из детства, но он очень подходит. Короче говоря, машины... Да. Короче говоря, сидят две жабы на дерев... под деревом, а идет страшный дождь и капает. Значит, сидит одна жаба и говорит, слушай, тебе на нижнюю губу не капает? А вторая говорит, нет, не капает, а первая странно. Вы поняли? Я надеюсь, не удалось изобразить. Да, второй, третий класс.